Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу прочитать для вас свое стихотворение «Влюбленная в любовь». Надеюсь, что администрация Яндекс.Дзен не признает это стихотворение порнографическим и шоковым контентом, который оскорбляет пользователей. Ведь именно так произошло с моим стихотворением про детство и про золотую рыбку, которые были признаны порнографическим шоковым контентом, оскорбляющим читателей. К сожалению, предыдущие посты были заблокированы. Надеюсь, что это стихотворение не вызовет такого негатива у администрации Яндекс.Дзен. Итак, влюбленная в любовь. Прекрасно быть влюбленную в любовь, когда на солнце крылья серебрятся, и волшебство, окутав вновь и вновь, тебя заставит весело смеяться. Как чудно быть влюбленную в мечты, когда сияние звезд так нежно манит, и дивный вид пьянящей красоты вина сильнее голову дурманит. Прекрасно быть влюбленной в дивный мир. От счастья тело словно невесомо. И все в тебе одной — Париж, Памир, и космос, и тепло родного дома.